Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Старые джинсы, наверное, только рукодельницы так им радуются. А все остальные нормальные люди мечтают о новых джинсах. А сегодня мы будем шить очень интересную вещь самым необычным способом – швами наружу. Сразу скажу, когда я видела в интернете работы других мастериц, то всегда думала, что за ужас ужасный. А сейчас разгадала самый главный секрет работы над таким полотном и, конечно же, поделюсь со своими самыми лучшими зрителями. Итак, все детали выкраиваем по косой. Нам нужны квадраты. Их располагаем на ткани так, чтобы долевая нить проходила по диагонали. Джинсы у меня были самых разных цветов, и деталей накроила много. Потом из цветной ткани также по косой подготовила квадраты такого же размера, как и джинсовые заготовки. У меня это 17 на 17 сантиметров. Еще нам понадобятся детали из утеплителя. У меня это синтепон. Их размер чуть меньше джинсовых заготовок, примерно 15 на 15 сантиметров. Готовим сэндвичи. Между джинсовыми и тканевыми заготовками вкладываем синтепон и прошиваем все на швейной машинке. Сначала делаем швы по обеим диагоналям, а потом прошиваем еще дополнительно. Небольшой совет. Строчку лучше сделать эластичную, фигурную. Так будет легче прошивать и простегивать несколько слоев ткани. Вы видите, что рабочий стол завален тканями. Да, деталей надо много. И очень много времени и сил занимает именно эта подготовительная работа. Как гласит народная мудрость, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Все заготовки слегка пришпарим утюгом, чтобы ткани лежали ровно, и приступим к выкладыванию узора. Полотно мы будем собирать небольшими фрагментами. Шить будем хитрым способом. Детали складываем попарно, джинсовыми сторонами друг к другу и прошиваем на швейной машинке. Строчку прокладываем примерно в 1,5 сантиметрах от края. Закрепки делаем обязательно. Помним, что это шов единственный, который будет держать полотно, поэтому можно сделать дополнительные закрепки внутри деталей. Еще один завершающий шов делаем по периметру заготовок. Это закрепит ткани, чтобы они лишний раз не трепались. С изнаночной стороны все чисто и аккуратно, а с лицевой стороны открытые срезы тканей. Дальнейшее действие гениальное в своей простоте. Мы просто закидываем все отшитые фрагменты в стиральную машинку и стираем их с добавлением кондиционера для белья. Потом просушиваем, а уже после этого соединяем фрагменты в одно большое полотно. Вы же помните, что все срезы мы делали под углом 45 градусов. Они все косые, из них ничего не сыпется, никакие нитки и мусор вашей машинке не угрожают. Но под действием воды и кондиционера для белья края ткани размягчаются, и
и появляется тот самый эффект синели, пушистого края, который так нравится рукодельницам. Заметьте, все это только благодаря грамотному крою. Готовое полотно получается очень интересным. С изнанки ровные аккуратные джинсовые квадраты, а с лицевой стороны яркие цветные ткани в обрамлении пушистых валиков. Очень интересный и необычный эффект. Мои постоянные зрители помнят, что над этим одеялом мы работали уже в нескольких выпусках. И вот, наконец-то, размер 217 на 233 сантиметра. Теперь моя душенька довольна. Девочки, дорогие мои, вы же понимаете, что я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. Уверена, что у вас все получится гораздо лучше, красивее и интереснее, чем у меня. Не ждите чудес, чудите сами. Огромное спасибо всем, кто поддерживает меня на Бусти. Жду вас всех в своих группах ВКонтакте и Одноклассниках. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!